Приветствую вас на канале Электрические схемы. Рассмотрим схему 7 в одном. Если заменить некоторые детали в схеме, то можно добиться множества разных эффектов. Рассмотрим лишь 7, а остальные сможете сами подобрать. Первый эффект – это пронизывающий дверной звонок с задержкой времени. Второй – метроном с задержкой времени, который замедляется. Третий – скрип дверей, которые открываются или закрываются. Четвертый – мигающая лампочка с задержкой времени, которая замедляется. Пятый – звук мотоцикла. Шестой – звук телеграфа. Седьмой – звук самолета. Первая схема – дверной звонок с задержкой времени. Когда кратковременно нажать кнопку, звонок начнет звонить и некоторое время будет продолжать звонить. Вторая схема – это метроном. Когда кратковременно нажать кнопку, то метроном начнет цокать сначала быстро, а потом будет замедляться. Третья схема – скрип дверей. Этот звук очень похож на реальный скрип старых дверей. Четвертая – мигающий светодиод. При кратковременном нажатии кнопки светодиод начнет мигать. Сначала быстро, а затем все медленнее и медленнее. Пятая схема воспроизводит звук мотоцикла, который удаляется. Шестая схема – схема воспроизведения звука телеграфа. И седьмая схема – это звук самолета. Хочу обратить внимание на элемент пьезоизлучатель. Его вы можете взять из любой музыкальной открытки. Это круглая металлическая пластина с двумя контактами, которая воспроизводит звук. Не забудьте поставить лайк и подписаться. Спасибо за просмотр. До свидания.